Вітаю, друзі. Вы на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І це щоденний аналіз подій з полковником Збройних сил України Романом Світаном. Романом Григоровичу, я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я. Говоримо про ситуацію в Курахово. Вже в мережах є фотодоказ того, що знищена дамба Курахівського водосховища, що знаходиться неподалік села Старі Терни. Начальник Курахівської міської військової адміністрації заявив, що оглянути дамбу наразі неможливо через обстріли в селах, що розташовані вздовж течії річки Овча, фіксується підйом води. Роман Григорович, як все це вплине на характер бойових дій тут наразі. Ну, надо просто понимать действительно, какой э, ущерб удар этот нанесенный, кем был нанесен, то есть какой целью, но ну, смысл в том, что вода сошла. Значит, сошла вода, с одной стороны уменьшается зеркало Кураховского водохранилища, значит, дает возможность россиянам, в принципе, подойти к Курахову, в том числе и с севера. Хотя там, даже если вскроется дно Кураховского водохранилища, по нему, по нему сильно не погорцуешь, потому тут такое, скорее всего, такая задача, по стопу. А вот сброс воды, который сейчас идет, опять же, он ненадолго будет, то есть, на, может быть, на несколько дней, может быть, там неделю. Сброс воды, который подтапливает практически вдоль, это северная граница, трассы, которая идет с Запорожья на Донецк. Вот она идет через Константинополь и Курахово. Это та трасса, которая, дорога жизни, так называется, которая питает Кураховский гарнизон. Так вот, вода идет сейчас, на данный момент, по северу этой трассы. То есть пока севернее, там река Волча идет чуть севернее, но идет подтапливание в том числе и Константинополь. А вот через Константинополь как раз проходит эта трасса, и на Константинополь сейчас пытаются выдвинуться с юга России российские войска, потому раз, если это произошел намеренный подрыв, да, то сейчас надо быть очень осторожным нашим войскам, которые находятся именно в Константинополе или южнее в районе разлива, южнее Константинополя, которые удерживают вот эту российскую гребенку, пытающуюся сейчас выходить на разлив на Константинополь с юга, со стороны Ясной Поля. То есть это направление. Ну, одна из, по крайней мере, с точки зрения военной логики вероятностных дальнейших развитий событий. То есть вот именно в эту сторону. А в принципе вода сойдет, ну она там быстро сходит. Там в принципе не маленькое водохранилище, но вода, вода сойдет быстро. Там перепад высот довольно-таки серьезный. Между высотами и низиной тот же Волчий, где-то метров 100 перепад. Потому я думаю, как раз там долго не задержится. Но тем не менее на определенное время, на несколько дней, может быть неделю-полторы, вода действительно будет стоять. У 79-й бригаді повідомляли про те, що ворожі впіві дрони активно працюють у місті. Крім того, було повідомлення про те, що в Курахово обмеженими групами заходить ворог. Володимир Зеленський сказав, що Олександр Сирський ухвалив рішення про суттєве посилення на Курахівському та Покровському напрямку. Якщо ухвалене на таке відповідне рішення, тобто воно нам що дає, ну якби що ще рано говорити про принципи про втрату Курахову тоді. Да нет, там можно удержать. Кураховское направление не просто можно, нужно удержать. Почему? Потому что э, если удержим Курахова, а его э, реально даже с сброшенным э, водохранилищем там за счет вот этого илистого дна, это, это еще лучше, может быть, чем вода удержит севера. Главное удержать константинопольское направление на данный момент, не дать россиянам выйти на разлив на Константинополь, не перерезать трассу с Запорожья на, через Константинополь, Константинополь на, на Курахова. Мы удержим. Если удержим, дотянем до зимы, это очень важно. Это осталось, в принципе, может, несколько недель то у россиян они остаются в очень тяжелом положении. Вот это вклинение в сторону Константинополя, оно под такими серьезными, может быть, ударами флангов. Да и вклинение в сторону Покровска, оно также, если у нас удержится гарнизон Курахова, оно также будет под ударами с южной и северной стороны, то есть тоже фланговые удары. Мы помним прошлый год, Временский выступ уже тоже миллиарды раз про это говорили такая, такое же самое обвинение в сторону Великой Новоселки. Они с юга зашли до, практически до Великой Новоселки. Они, в принципе, побегали и по Новоселке, там оттуда их потом выбили, это время. Но временский выступ, мы, с ней, мы, за три месяца его отработали и выровняли фронт. По большому счету, мы зиму, особенно дальними средствами поражения, это два, эти два вклинения можем срезать, если удержимся на курах. А если нет, нам придется отходить, тогда фронт выровняется. Такового проблему у россиян не будет практически никаких, если они со стороны, со стороны того же разлива на Константинополе дальше пойдут на север в сторону Покровска. они срежут тогда, они тогда наше вклинение срежут, если можно так сказать. Но на данный момент есть возможность удержаться, дополнительное количество сил, средств, если оно есть, оно должно быть туда перенаправлено именно в сторону Сурахова. А сейчас там проводятся ну, серьезные мероприятия по подготовке, в принципе, к серьезным боям. То есть вплоть до того, что э, Кураховскую теплоэлектростанцию сейчас тех практически уже всю разобрал и перебросил узлы и агрегаты для усиления тех теплоэлектростанций, которые были россиянам до этого э, уничтожены. То есть там, в принципе, Курахова сейчас само по себе может стать уже таким серьезным укрепроемом, как, как был тот же пахнут. Тот же часовьяр, Торец, там жить невозможно будет. Но как укрепрайон, этот поселок, этот город, может быть использован нашими войсками. Поэтому возможность есть. Средства даже может быть. Сейчас у нас идут достаточное количество, ну исходя из тех данных, которые есть, идет достаточное количество вооружений. Вот в последнее время пошло и впереди еще до 6 миллиардов захода, захода вооружений. То есть нам хватит оружия. Главное, чтобы личный состав поставить в строй. Но для этого может, сразу говорит. Для этого надо госслужбу, э, по, -как, по крайней мере, ее силовую часть ставить в строй, и отправлять в сторону Курахова. Но ну, оптимальный вариант, конечно, начинать с канцелярских товарищей. Канцелярский батальон. На Курахова отправить, чтобы он себя прочувствовал, что это. Видання за телеграф пише про те, що Британія та Франція намагатимуться перешкодити Трампу, скоротити підтримку України, а також Стармер та Макрон намагатимуться переконати Трампа дати Україні дозволи бити штормше до глибину Російської Федерації до інаугурації президента. Як ви оцінюєте такі, скажімо, так ну шанси того, що Стармеру та Макрону вдасться переконати Трампа, і саме ось цей проміжок часу до його інаугурації? Що тоді нам дадуть ось ці кілька місяців? Як ви вважаєте? Ну, дело в том, что для нас плюс большой, что хотя бы Макрон и Стармик понимают э, проблематику э, ведения боевых действий не за Украину. То есть, ну, в принципе, здесь по-другому и быть не может. Европа прекрасно, вся практически Европа прекрасно понимает, что мы сейчас форпост ее безопасности э, с Востока. Потому что здесь вопросов нет, как, как это будет соотноситься с действиями Трампа. Ну, все будет зависеть от... Э, наших властей. Есть моменты, связанные с поставкой вооружений в Украину. Оптимальный вариант для нас это поставки под ленд-лиз. То есть то, что в свое время, помните, Виктория Спарк про про протянула через, она украинка, из-под Чернигова, протянула через Конгресс, а потом Байден подписал ленд и подарил, кстати, Виктории подарил ручку, которая подписывал, это 22 год. Лэнглис потом похоронили наши канцелярские жулики вместе с Маркаровой и вместе с тем же Байденом. Ну так сложилось, надо разбираться. Еще и Виктории тогда попала, досталась, потому что она начала бороться с нашей канцелярской коррупцией, и, скорее всего, тогда Байден участвовал, наверное, все-таки на стороне этих канцелярских крыс потому что не смогла, тогда не смогла, но сейчас может. И вот даже если будет подписан ленд вернее, не так, если будет ставиться вопрос о а сейчас только ленд нам важен, от Трампа нам, в принципе, кроме ленд вообще нет. Но его подписать надо, его надо провести через Конгресс, его надо провести через подписание Трампа. Единственный Механизм – это за эти два месяца изменить эту ситуацию, то есть заменить исполнительную власть, чтобы вообще слово «коррупция» вообще никогда не звучало. Дальше работать только над одним. Так это касается и наших партнеров, в том числе. То есть если запрашивать ленд для Украины. Оптимальный вариант. помпео не не зря летом в свое время это бывший госпиталь при Трампе он продвигал идею ленд 500 миллиардов долларов, это те полтриллиона долларов, которые нам хватит для того, чтобы разгромить какие Опять же, заплатит за все Россия. Это поляну, которую нам может накрыть Трамп, оплатит Россия из контрибуции и, и репарации. Это тоже такой один из вариантов действий. Но опять же, начинать надо с себя. А потому посмотрим, в ближайшее время это будет понятно, то, что Европа, главное, что Европа за нас. Ну, здесь это, в принципе, понятно. Первое, в таких ситуация, в которую мы сейчас попали, надеяться надо, надеяться надо сначала на себя, внутренние силы должны быть. Второе, это на наших соседей, которые в принципе в такой же беде, как и мы. мы на одной территории находимся, европейской. Это, это страны Европы. И в третью очередь надо надеяться на интересант, То есть Южную Корею, Японию, Тайвань, Соединенные Штаты, это в одном ряде. На них надо надеяться, но понимать, что только надежда, не более того, рассчитывать на них. Надеяться, да, рассчитывать надо на себя и на наших партнеров. Ваня Рурович, была новина про то, что начебто. то Трамп зателефонував Путіну і говорили вони про е, мир в Україні, і, начебто, е, просив Трамп е, Путіна не загострювати ситуацію і припустив, що світ може вимагати від України поступитися частиною території, наприклад, Кримом. У нашому міністерстві закордонних справ сказали про те, що Україну не попереджала про цей дзвінок. Пісков також сказав про те, що такого дзвінка не було. Дякую, вважаєте, Роман Григорович. Ну, тим не менше про це пишуть. Змі пишуть, що це все відбулося ще 7 листопада. чи Могли говорить уже Трамп о Трампе, с Путиным, и именно чем... такой контекст разговора мог быть? Мы когда-то с вами проговаривали про внутреннюю принудительность формул математики, физики. Вот та же самая война — это такая же математика, арифметика, как угодно. И в определенных механизмах развития военных событий есть такая внутренняя принудительность, так называемая. Вот если есть формула определенная, так кто бы ее не решал, кто бы ее не применял, эта внутренняя принудительность не дает ее использовать не по назначению, или, по крайней мере, получить другой результат, в зависимости от человека, который ее применяет. Потому что она либо формула и работает, либо это не формула, и она, естественно, работать не будет, результата просто не будет. Так вот здесь та же самая картина. Внутренняя принудительность определенных формул ведения боевых действий говорит о том, что мир для Украины может наступить в одном случае при развале Российской империи. Потому если кто-то говорит о мире для Украины, это реально, согласно формул, это развал Российской империи. Вряд ли Трамп разговаривал с Путиным о мире для Украины или мире в Украине, то есть о развале Российской империи. Был, может быть, какой-то другой разговор. Дыма без огня не бывает. Тем более сейчас, на данный момент, то, что касается трамповских вот действий как таковых. То есть, действительно, скорее всего, был звонок. Кого, кого там другой вопрос, уже после того, как Си Цзиньпиня звонил. отзвонил. То есть, от Си Цзиньпинился а дальше уже Путин, Путин тоже решил, скорее всего, как-то этот вопрос решить, но услышал, наверное, довольно-таки жесткий от, окрик от Трампа то есть не эскалировать, сидеть, ну давайте я на военный переведу с дипломатического, сидеть ровно на пятой точке, никуда не дергаться, пока не, э, Трампа не признают президентом, еще его не признали, 17 декабря только выборщики будут этот вопрос решать, и пока, скорее всего, он не, не инаугурил. То есть до 20 числа, 20 января, э, Путин услышал от а Трампа, ну, такой жесткий, наверное, окрик, Сидеть и не рыбаться. Почему, может быть, и самолеты взлетели, и взлетели и ничего не отправили? Ну, это тоже может ну а так как подтвердить такого рода окрик Путин точно не может, Песков сегодня начал блеять о том, что никаких контактов не было. Один из вариантов развития событий. Как оно было на самом деле, об этом, это, об этом я думаю, там -то, какое -то, через какое-то время тот же Трамп расскажет, как в свое время Байден начал рассказывать через несколько лет, какие у него контакты были с тем же Путиным или там тот же Бернс рассказывал, как он э, в Москве занимался своими делами. То есть, есть эти моменты, которые через определенное время. Выйдут. Но на данный момент, на сейчас, э, будем считать так, что ну, как Песков говорит, по крайней мере, что Путин э, никуда не звонил и э, никто его никуда не приглашал. Пусть будет так. Вопросов нет, нам свои рубить в этом. Трамп сейчас будет, мы с вами говорили просто, вот, на прошлой неделе, мы что с вами говорили, о том, что пока еще нет никаких планов, никто ни о чем не говорил. Почему? Потому что только э, в Венцу поставили задачу собрать группу э, аналитиков, которые будут э, вопросы эти решать, предла предлагать некоторые э, решения, предлагать некоторые механизмы, или там оставить какие-то задачи. Так вот, э, вот, на аналитиков сейчас выходят на аналитиков и в том числе украинских и украинских военных обозревателей сам же по себе знаю выходят сейчас люди с трамповской и с венской в том числе группой которые вот опрашивают то есть идет такой интересный опрос сейчас а как кто видит развитие событий как вот как подойти к решению вопроса вот и как чем быстрее тем лучше так вот, Оптимальный вариант, это вот для этих всех опросников, оптимальный вариант сейчас добиться ухода Байдена с, с, с по, позиции этого, президента Соединенных Штатов. Он может сейчас уйти, заболеть с утра или там помнить о какой-то болезни, дать возможность Камалле Харрис э, до, добыть эти два месяца до срока. Стать, во-первых, 47-м президентом, первой женщиной, американкой, и президентом, имеется в виду, и э, решить вопросы для нас. Возможность это сейчас есть за эти, за эти два месяца, дать возможность нам э, работать по российской глубинке, то есть теми средствами, которые у нас есть, дать, может быть, вплоть до того, чтобы пригласить в тот же, в тот же НАТО, это она тоже может сделать. У нее нет таких обязанностей, как у Байдена есть и Путина. Вот этот механизм надо сейчас запускать, и он, если будет запущен, то тогда и Трампу будет намного проще ä, при вступлении в должность и принятии уже от Камала Харрис этого жезла э, президентского, если можно так сказать, намного проще решать вопросы и выполнять те обещания, которые он в свое время дал. Но сейчас реально ищут механизмы, трамписты, если так можно сказать, ищут механизмы, чтобы нам такого передать, реально тяжелого, чтобы россияне к концу января приползли на лапах или там на четырех или на двух, как угодно, и просили участия президента уже Трампа в их проблеме большой, потому что их бьют украинцы. То есть вот эти, вот эти два месяца надо вот так использовать. Но при этом, смотрите, премьер Польши Дональд Туск он говорит про то, что в чем можна можно ожидать, что Соединенные Штаты Америки огласят Дату припинення вогню між Україною та Російською Федерацією, а також про гарантії безпеки для Києва. Таку заяву робить і європейський політик, так Польщі, сусідньої, яка також хвилюється, так Роман Григорович за себе ну, і розуміє всю складність ситуації. Тобто, якщо така заява є, то тоді дійсно якби все до цього може йти чи ні? Ну понятно, що поляки тож існує тобі такі. просто ні. Прекрасно понімаєш, що сейчас граніця Польщі безопасности польской как раз на э, украино российской границе, вот, примерно здесь. потому э, поляки в этом смысле, они конечно, в, вот в этом смысле они однозначно за Украину, про про, -про польско настроенные э, руководители. Э, вопрос э, в остановке или какого-то мирного, по поводу мира я уже сказал, мир э, в, на европейском континенте настиг, э, наступит только после полного развала Советского Союза. Не доразвалили Советский Союз в первом году. Вот остался осколок его. Россия вот после развала России тогда только может наступить и можно надеяться на мир в Европе. На это если, это если к словам, так сказать, придираться. А реально какие-то моменты, связанные с действиями или с артикулированием порядка действий, они могут быть только после уже вступления Трампа в должность. То есть у Трампа есть еще пара месяцев, и, кстати, это касается и нашего правительства, вернее, нашего, наших, нашего военно-политического руководства в том числе. За эти два месяца создать определенные, не то что планы, а создать ситуацию такую, чтобы Путин просился, просился этого мира. То есть не мы должны просить, а Путин должен проситься мира. То есть просите остановить боевые действия, просите э, запрашивать, а что ему сделать, чтобы э, так больно не били или там не передавали то, что пообещали по ленд ну и так далее и тому подобное. Вот это, вот это может быть как раз то, э, что, о чем Пуски говорит, ну и э, Дуда, в том числе это польское правительство. То есть они это тоже видят. И европейские лидеры также это понимают. То есть э, надо создать ситуацию, в когда Путин будет заинтересован отползти и создать, то есть снять напряжение, снять эскалацию. Но это, это такое объем, объемный, объемные действия, которые должны проводиться сразу по нескольким аспектам, аспектам, начиная от военного и заканчивая экономическим, причем давить не только на Россию, а еще и на Китай, на Иран, на Северную Корею, даже на Индию. То есть это целый комплекс мероприятий, который просто так его воздух не озвучит, что это, это надо проговаривать по каждому направлению рисовать дорожные карты действий. это очень серьезная работа, от которой сейчас Венс будет заниматься. З'явилася буквально ще не інформація, що Донецька обласна військова адміністрація офіційно підтвердила пошкодження Данби Курахівського водосховища і заявлено, що це зробила армія Російської Федерації. Це до початку нашої розмови. Роман Григорович, ще одну новину хотіла б з вами обговорити. Служба безпеки заявляє про спробу підпалу воєнного аеродрому у Кіровоградській області. Затримано троє хлопців, 17 і 18 років, які проникли на воєнний аеродром. Також вони планували знешкодити одну із ключових електропідстанцій Рігі. Регіон... Матина ворог активизуется у Но он никогда не снимал э, этой задачи. То есть, э, сейчас, скорее всего, ищут э, другие способы, как э, привлечь э, к выполнению задачи пророссийских э, какие-то другие э, прослойки населения. Э, сейчас очень тяжелая ситуация в Украине. Я не просто так постоянно говорю а о, построении, допустим, того же концлагеря, о неправильном подходе к патриотическому воспитанию внутри страны. В конце концов, это приведет к протестам. Протесты могут быть разного уровня. Начиная в том числе вот от такого, а российские спецслужбы сразу на это реагируют. Вот что, что, вот эта тема у них хорошо развита. Это же КГБ, в конце концов. Столетнее КГБ, которое там вытекает, там, что только не было, не в этом дело. То есть у них они могут работать с протестным электоратом, и они могут дать механизмы для противодействия внутри страны, которые в конце концов может привести к проблемам уже в военной сфере. У нас, вот как сейчас, сейчас молодцы, конечно, контрразведка, они отслеживают эти, но ну, только все, все ж не отследишь. Меняться власти надо, иначе вот такого рода действия не будут масштабироваться российскими спецслужбами, будут подтягиваться новые, новые прослойки населения недовольны уже действиями властей. Естественно, это все будет в конце концов ляжет на проблему обороноспособности нашей страны. Это мы еще не говорим о том недовольстве, которое в армии сейчас есть политика да, сейчас у нас армейцы заняты войной с россиянами, но они же когда-то вернутся. И этих политиков же найдут, куда бы они там ни попрятались. И представляете, сколько проблем сейчас политики создали тем же бусифицированным. Пусть часть из них останется в живых и на своих руках и ногах найдет этих бусификаторов. Представляете, что с ними будет? Ни одна внутренняя, внутренний механизм правоохранительный не удержит этих людей не получится, потому что их очень много. И эти вопросы надо решать внутри страны политикам. Оптимальный вариант, уже тоже миллиарды раз об этом говорить, в срочном порядке заменить исполнительную власть. Политическую власть в данный момент лучше не трогать, пока идут боевые действия, никаких политических механизмов запускать нельзя. Выборы, перевыборы — это сейчас губительно для страны. А исполнительную власть для этого же перевыборы не надо, абсолютно не надо. В свое время если помните, в Англии того же Черчилля без перевыборов поставили, он вытянул войну и в конце концов выиграла Англия это до сражения с той же Германией. Традиционно три блица запитания для вас подготовила. Скажите, пожалуйста, чи можно говорить, что следующие 4-5 месяцев станут решальными в этой войне, или нет? Если дадут ленд-лиз, да. То есть, если мы всеми усилиями, от которых я уже сказал, добьемся от Трампа, ну, не только от Трампа, это все-таки Конгресс, это американский истеблишмент, то есть не только Трамп, но от всех вновь зашедших на Белодумовский Олимп руководителей добьемся ленд -лиза, то есть на нас напали уже две ядерные державы, в конце концов, надо Будапештский меморандум вспоминать, и Северная Корея, и Россия хотя бы по Будапестскому меморандуму, хотя бы если будет подписан ленд на 500 миллиардов долларов, то за полгода действительно за это время мож, может очень много измениться. Особенно касаемо сухопутного коридора Крыма, та и части Донбасса. Роман Георгиевич, как кто кого боится? Трамп, Путин? А чи, Путин Трампа? Путин боится Трампа, причем это уже видно, мандраж этот виден по, по всем направлениям. И не только Путин самое интересное, Трампа боятся еще и э, китайцы. Си Цзиньпинь, наверное, больше боится Трампа, чем, э, чем Путин. Потому этим надо, кстати, пользоваться. Нам и Трампу пока, пока у них вот такая э, есть боязнь ожидания. Вот пока эта боязнь ожидания есть, Трампу надо этим пользоваться. А нам надо, нам надо показывать Трампу, как этим пользоваться, ну и в нашу в том числе пользу. Заява Трампа про то, что не будет в новой администрации Помпео. Это плохой для нас сигнал? Э, да, однозначно. И Помпео, и Ники Хейли не попадут в администрацию Трампа. Но, в принципе, это ж люди останутся... Они же никуда не денутся, то есть их позиция понятна, они однозначно будут ее продвигать на тех участках, где они на данный момент находятся. Но помимо этих двух уважаемых нами людей с проукраинской позицией, антироссийской, там достаточное количество, особенно в республиканской партии, достаточное количество проукраински настроенных американских граждан, американских... Которые, да, в которой коротко видять при, примерно одинаково з тим же помпеось і з той же Нікі Хейт. Романо Гавровичу. Щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді, за детальний аналіз подій, за те, що розпочинаєте новий інформаційний тиждень з нашою командою і щоденно приділяти свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно цінно і важливо безмежно вам за це подяка. І давайте також подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. У нас вже більше 4 мільйонів. Я особисто дякую кожному. Тому залишайтеся такими ж активними. Це надзвичайно важливо для нашої роботи. Ще раз всім дякую за увагу. До зустрічі вже завтра. В ефірі Роман Григорович буду вас чекати. Дякую вам. До